Чем обработать фасадную плитку из газобетона, чтобы она выдерживала постоянный контакт со снегом зимой? Снег проблем не создает. Поэтому вы, наверное, спрашиваете про воду весной. Так, и увлажнение осадками, точно. Про воду весной спрашиваете. Краска точно не подходит, нужен прозрачный состав. Ну, гидрофобизируйте, хотя я не очень понимаю техническую и эстетическую сторону задачи. Вы облицуете газобетонной плиткой таким образом, чтобы она прямо у вас под отмостку уходила, и хотите в зоне отмостки как-то сделать, чтобы эта плитка не испортилась быстро. Ну, надо ее, да, защитить. Можно действительно просто гидрофобами. Грамотной отмосткой и отводом воды с крыши, чтобы не было больших брызг на этой плитке. Все, собственно.